Выходцы из Восточного Туркестана провели в различных уголках мира митинги в память о жертвах кровавых событий 5 июля 2009 года. Уйгурская диаспора, собравшаяся в Стамбуле под руководством Союза общественных организаций, и активисты, выступающие в поддержку Восточного Туркестана, провели протесты в память о жертвах 5 июля и выступили против китайских лагерей пыток. В связи с чем глава информационного центра Восточного Туркестана Абдуджалил Каракаш сделал следующее заявление. Ровно 10 лет назад оккупационные силы Китая и вооруженные этнические группировки устроили кровавую бойню в столице Восточного Туркестана, которая переросла в массовый расстрел и геноцид мусульман-тюрков. Эти события оставили тяжелый след в сердцах уйгуров. Ничто не останется безнаказанным, и Китай обязательно ответит за наших убитых ученых, девушек, подвергшихся насилию, и детей, оставшихся сиротами. Светлая память нашим братьям и сестрам, павшим в этих событиях. Президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган, завершивший свою дальневосточную поездку, оценил результаты проделанной работы в консульстве Турции в Пекине. На вопросы о разногласиях с США по поводу зенитно-ракетных комплексов С-400 Эрдоган ответил следующим образом. В случае нападения врага мы же не скажем ему «подожди, пока мы раздобудем оборонную систему. Нам необходимо немедленно принять меры». Помимо этого, Эрдоган сообщил, что вопрос экономического сотрудничества с Китаем исчерпан. Напомнивший, что во время переговоров с главой Китая был рассмотрен и уйгурский вопрос, Эрдоган сказал, что в связи с данным вопросом существует множество недопониманий, которые негативно сказываются на турецко-китайских отношениях. По его словам, некоторые люди, сами того не осознавая, вредят Турции, а также себе и своим собратьям. В свою очередь, Китай заявил, что не против посещения Восточного Туркестана турецкой делегации. По сообщениям газеты «Гвардиан», на Android-устройства туристов, которые въезжают в Восточный Туркестан из Центральной Азии, в частности со стороны Киргизии, таможенники устанавливают шпионскую утилиту. Приложение сканирует сообщения, историю звонков, контакты, а также геолокацию. Приложение отслеживает информацию экстремистского толка, собирая все данные в отчет, который отправляется соответствующим органам. The Guardian заявила, что после проведенных расследований и анализов было доказано, что приложение разработала одна из китайских компаний. Британские морские пехотинцы задержали в Гибралтаре испанский танкер, который подозревается в перевозке иранской нефти в Сирию. После чего британского посла в Тегеране вызвали в Министерство иностранных дел Ирана для пояснения случившегося. Главный министр Гибралтара Фабиан Пикардо заявил, что задержание и конфискация были осуществлены из-за того, что судно действовало в нарушении санкций Европейского Союза против Сирии. После инцидента с потерпевшим крушение в прибрежных водах Туниса судном с беженцами было спасено 5 человек. Остальные 81 пропали без вести. Об этом агентству «Анадолу» сообщил глава Красного полумесяца провинции Меднин Аль-Мунджи Селим. Подразделения береговой охраны Туниса спасли 5 человек, в том числе и одного гражданина Мали. В общей сложности на лодке находилось 86 нелегальных мигрантов, среди которых было 7 женщин.